эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. В России начались исследования вакцины «Спутник Ви» на пациентах с онкологическими заболеваниями. Экономия времени. В компании «Алмаздортранс» в Ленске автоматизировали диспетчерскую службу. Трехкратный призер страны остался в шаге от бронзовой медали. Расскажем об итогах турнира. Исследования вакцины от коронавируса «Спутник Ви» на пациентах с онкологическими заболеваниями начались в России. Отмечается, что препарат не имеет противопоказаний за исключением случаев, когда пациент проходит химиотерапию. Кроме того, по словам разработчика, прививку спутником Ви противопоказано делать людям с тяжелыми аллергическими осложнениями, наподобие отека квинки, чтобы у человека после вакцинации не случился анафилактический шок. Между тем, «Спутник Ви» показал равную эффективность во всех возрастных категориях. Об этом сообщил глава центра имени Гамалеи Александр Кинзбург. Он отметил, сначала были сомнения, что эффективность на людях с возрастом 60+ будет меньше в силу того, что иммунная система уже не так хорошо реагирует, будет хуже отвечать на вакцинацию. По словам Кинзбурга, продолжительность действия препарата может составить более 2 лет. По прогнозам к ноябрю 70% населения страны будет провакцинировано. Накануне глава Роспотребнадзора Анна Попова заявила, что в стране нет необходимости в масштабной вакцинации детей. Она отметила, что они переносят COVID-19 очень легко. Иммунитет вырабатывается быстро даже при отсутствии симптомов. Прощенное воскресенье сегодня отмечают православные в России. В этот день в храмах проводят службы. Считается, что сегодня нужно усердно творить добро, просить прощения у всех, кого вольно или невольно обидел, и самому искренне отпускать обиды. Дата празднования дня меняется каждый год и зависит от того, на какое число выпадает Пасха. Завтра начинается Великий пост, поэтому сегодня последний день, когда можно употреблять в пищу яйца, молоко, сыр, масло и сметану. Также прощенное воскресенье завершает Масленицу. В этот день заканчиваются торжественные проводы зимы, сжигают чучело. А в Калужской области празднование Масленицы завершили сожжением арт-объекта фестиваля «Замка Корона Людоеда» в Николо-Ленивце. В празднике приняли участие сотни человек. Арт-объект был создан основателем арт-парка Николаем Полиским. По словам организаторов, традиционный ритуал завершения зимы в этом году также означал и прощание с пандемией. Попасть на торжественное сожжение 24-метровой инсталляции из лозы и сена, по виду также напоминавшей гигантские ампулы, желающие могли по заранее купленным билетам. Гостей угощали иммуноповышающими блинами. В роли лекарей выступили художники и артисты. К другим темам. Автодороги Кобя и Сангар открыли для проезда транспорта с максимальной грузоподъемностью до 30 тонн. С 12 марта проезд возобновили на участках Сангар, Ситте, Батамай, Булус в Кобяйском и Намском районах и Асыма, Бяскюэль, Кобяй, Сангар с подъездом к аэропорту в Кобяйском районе. Напомню, движение было ограничено 11 марта в связи с ухудшением погодных условий. Объемы добычи угля в Якутии за 2021 год вырастут почти до 40 миллионов тонн, а численность занятых в угольной отрасли республики вырастет в 2 раза, до 21 тысячи человек, а налоговые поступления в 6 раз, до 40 миллиардов рублей. По данным Минпромгеологии республики, с 2010 года добыча угля в Якутии выросла в 2 раза и составляет 20 миллионов тонн. За 2021 год объемы также возрастут вдвое, до 39 миллионов. К 2024 году планируется выйти на уровень до 80 миллионов тонн. Власти республики рассчитывают увеличить показатели по добыче угля уже к сентябрю этого года за счет угледобывающих компаний «Колмар» и «Эльга-Уголь». Госуслуги автоматизировали подачу справки 2 НДФЛ в банке. Для этого пользователю необходимо на сайте одного из 19 банков-участников проекта дать согласие на предоставление необходимых сведений из цифрового профиля. Справка будет автоматически направлена в банк. Новый сервис на портале госуслуг упростит и ускорит процесс кредитования для россиян.
Школа номер 1 города Якутска переедет в здание торгово-экономического колледжа потребительской кооперации. Старое здание учебного заведения на проспекте Ленина не отвечает обязательным требованиям безопасности. После целого ряда соответствующих проверок разными инстанциями вывод один – в здании опасно находиться. А это значит, 600 учащихся школы должны заниматься в другом месте. Глава республики Айсан Николаев осмотрел здание колледжа, а также побывал в самой школе номер 1. Подробности визита в материале Ульяны Шагиной. Четырехэтажное здание бывшего Якутского торгово-экономического колледжа потребительской кооперации сегодня пустует. Глава республики Айсан Николаев после осмотра здания поручил правительству в кратчайшие сроки решить все вопросы по выкупу здания, принадлежащего обществу «Халбос», а также провести здесь капитальный ремонт. Я считаю, что в течение лета, если работа будет проведена, то 1 сентября уже учебный процесс может быть там открыт для школы. По техническим характеристикам здание колледжа может отвечать всем требованиям. Здесь просторные классы и широкие коридоры, а для родителей это наиболее оптимальный вариант для переезда. Там 4 этажа, там больше 20 классов, актовый зал, спортзал. То есть я думаю, что это нас очень устроит, детей устроит. С переездом расширятся и квадраты, так что здесь решается не только проблема со старым зданием, но и с трехсменным режимом обучения, в котором сегодня вынуждены находиться дети. Мы готовы на этом месте открыть начальную школу, чтобы обеспечить все прикрепленные дома центрального округа. Это около 40 домов. Между тем обновят и старое здание. Скорее всего, в будущем здесь разместят начальные классы. Но вот в каком здании, в отремонтированном или же все-таки снесенном и на его месте построенном новом, глава республики поручил решить вопрос в течение месяца. Правительство должно сейчас вопрос рассмотреть и в течение месяца с городскими властями определиться и мне уже внести на утверждение. И считаю, что этот проект надо реализовать в ближайшие годы с тем, чтобы здесь у нас на проспекте было хорошее современное здание, красивое здание, отвечающее всем требованиям, которые предъявляются к школам на сегодняшний день. Уверен, что все у нас получится. Кроме того, принципиальным станет вопрос сохранения архитектурного облика старого здания школы. Построенная в 1939 году в духе сталинского ампира, школа должна остаться таковой, при этом отвечая всем самым современным образовательным стандартам. В ноябре школа отметит столетний юбилей, и, конечно же, и учителя, и школьники, и родители все надеются, что долгожданный праздник они отметят уже в новом здании. Мы и дальше продолжаем следить за судьбой школы номер 1. Ульяна Шагина, Георгий Григорьев, Якутск. В Алмаз-Дортрансе автоматизировали диспетчерскую службу. Теперь сотрудники экономят время на выпуске водителей. Путевые листы с заданием на день выписывают буквально за минуту, хотя раньше уходило до 5. Подробности в материале наших коллег. Без лишних бумаг и писанины. Теперь, чтобы отправить транспорт на линию, нужно только считать личные данные водителя с его карточки. Они тут же отобразятся в программе. Обратно карточку водитель получит с путевым листом. Его теперь не заполняют вручную, распечатывают с программы. Процесс автоматизировали. Из онлайн-разнарядки выходит путевой лист уже в готовом виде, то есть гаражном, с документами водителя, с заданием. Мы с помощью нашего штрих-кода теперь узнаем по штрих-коду, совпадает штрих-код с стоящим перед нами водителем. Также штрих-кодим путевой лист, и все. И путевой лист начинает свою работу вместе с водителем. Раньше выдача путевого листа занимала 3 минуты, сейчас не более 1. Облегчает труд диспетчера. Все данные перед выпуском водителей на маршрут уже в программе. Ее формируют в службе перевозок. Вот основной рабочий экран, на нем отображаются заявки, поступающие от клиентов. В прямом режиме видим саму заявку, видим категорию автотранспорта. Здесь мы из общего списка указанного справочника выбираем нужный нам автомобиль. Также из общего справочника выбираем нам нужного водителя. Автоматизация минимизирует ошибки в назначении транспорта. Раньше поступившие заявки старший диспетчер вносил в таблицу Excel. Далее линейный диспетчер опять вручную заполнял свою похожую таблицу. Могли быть неточности, дублировались функции. Сейчас с заявками работает только 1 человек, а отметку о выполнении задания водитель делает у заказчика не на путевом листе, а в специальном приложении. Клиент вправе поставить любую оценку от своих каких-то мыслей, мнений
начиная от состояния транспорта, от поведения водителя. То есть он все это может оценить и описать в комментариях. Благодаря этому приложению данные, опять же, без справок, уже экономия бумаги как минимум, попадает в систему СГ2, и обработчик, заходя в обработку путевого листа уже с данного, все эти данные видит. Для диспетчерско-почасового транспорта автоматизация выпуска – событие долгожданное. Рейсовых водителей давно отправляет на маршрут программа. Когда она будет полностью отработана и для почасовиков, на предприятии рассчитывают увидеть экономию времени и освобождение сотрудников от лишней работы. Олеся Васева, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край». Отборочный этап 6-го республиканского конкурса «Моя профессия IT» стартовал в Намском районе. В нем принимают участие 48 школьников из 12 образовательных учреждений. В первый день спикеры конкурса рассказали участникам о технологических трендах, развитии цифровой экономики и инновационной экосистемы в республике. Также организаторы проведут тестирование школьникам по выбору будущей профессии. В течение 2 дней ребята будут бороться за звание лучших в работе менеджера, дизайнера и разработчика. Отмечу, что конкурс проводится во всех районах республики. По итогам всех отборочных этапов командам будут выданы путевки на финальные состязания, которые состоятся в начале мая. Я раньше участвовал в хакатонах. В прошлом году хакатон проводился дистанционно. И я очень рад, что в этом году он проводится очно. Думаю, что так будет легче участвовать, чем дистанционно. В будущем я хочу связать свою профессию с IT. Хочу стать программистом, и думаю, этот конкурс мне поможет в этом. Хочется отметить, что в Намском ВУЗе открыт IT-центр. И, конечно, вот сегодня тоже присутствуют специалисты, они выполняют роль ментора, направляют участников команд и будут сопровождать уже команд. И их задача подвести к итогу, чтобы они успели реализовать свои проекты вовремя. Виктор Рассадин уступил борьбу за бронзу. На чемпионате России по вольной борьбе в Улан-Удэ лидер сборной команды Якутии, 3-кратный призер страны, остался в шаге от бронзовой медали. Ему противостоял чемпион России прошлого года Осетин Черменвалиев. Захватывающая и равная борьба закончилась со счетом 6-7. По итогам 3 соревновательных дней якутяне идут без медали. На 5-й позиции расположились Уйгулан Иванов и Виктор Рассадин. Мы продолжаем следить за развитием событий. Не забывайте носить маски, соблюдать социальную дистанцию. Оставайтесь с нами, берегите себя.